Ребят, привет всем. Ну, я лица не снимаю, как бы это, ну так. Приехал к ребятам УАЗику. Ну, давайте послушаем. Хорошо работает. Хорошо работает? Отлично работает. Вообще изумительно работает. А вот это вот, Да это хуйня все, мелочи. Это рокотание идет кулачков. Это не стук. Он работает изумительно, ребята, я вам скажу. Все тушим.